Друзья, добрый день, уже не утро, конечно, 10:30, да? Я сегодня вот так решила снять свои дела, которыми мы занимались, да, с утра, потому что снимать некогда, когда все надо переделать, и за раз почему-то сегодня именно в понедельник я перемыла везде все, генеральная уборка и стирка, и готовка, и выпечка, все в кучу. Время 10:30, я с этим закончила, пойду сейчас белье вывешивать. Борщ у меня получился вот такой красивый, как обычно, густой. И шарлотка накрывала, чтобы не сгорел верх. Она получилась у меня очень-очень пышная. Вчера мы же ездили на Святую Ручку и ничего не рассказывали, потому что мы сами ничего не знаем. Приехали, мы там зашли, там, везде побыли. На обратном пути мы заехали в шикарное место, где водопад, горы, лес. Там очень много машин, очень много людей отдыхающих. То есть вот рекомендую поехать, но я не могу объяснить, куда. Значит, на Святую Ручку мы ехали со стороны Крымска, города Крымска, в сторону Новороссийска, по трассе Новороссийской. И когда едешь, и будет там указатель. Мы с Крымска в Новороссийск. Поворот налево будет большой-большой баннер. Станица Неберджаевская. Может, неправильно говорю. Потом лагерь какой-то. И потом Святая Ручка. После поворота 14 километров. А на водопады, когда мы обратно со Святой Ручки ехали, и там надо на проселочную дорогу свернуть. Конечно же, нет никаких указателей. Мы сворачивали 2 раза, по-моему, и только на 3-м повороте. Но там, что мы заметили, там привязаны красные какие-то тряпки, обозначение, куда свернуть. Может быть, люди, когда были первый раз и потом привязали, чтобы знать. То есть это пояснение, как найти. И я думаю, что мы еще съездим. В Купели Константин не купался. Там было объявление написано. Значит, в пляжной одежде нельзя, нужно надевать рубаху. Хотя мужчины там были просто в трусах и искупались. Что еще? Кое-что мы там купили. Не купили. Мы с источника набрали воды. 2 5-литровых бутылки. Но в основном, да, мы поехали только из-за Константина. Мало ли что. Вдруг что-то поможет. Еще купили вот такую мазь. Монастырская маклюра. Там очень-очень много от чего она, в том числе и от кожных заболеваний. И вот такой сбор для ванн. Чистая кожа. Конечно, эти сборы есть и в аптеках, вот видите, Святая Ручка написано. Сбор этот стоит 400 рублей. Мазь, если честно, я не помню, сколько она стоит, но не помню, честно. Мы брали там в трапезной, покупали чай, блины и вот этот сбор. Пустые бутылки там же в трапезной. Это для тех, кто не был, не знает и поедет. Мы приехали, смотрим, люди выгружают бутылки, набирать воду, а мы без всяких бутылок. Потом Константин зашел в трапезную, а там бутылки продаются. Взял. На улице у нас снова жара невыносимая. Мы вчера приехали в 5 часов. Мы же после Святой Ручки поехали на море Витязева. И как приехали домой, мы в 8 утра из дома уехали и в 17 часов приехали домой. 30 градусов жары, 30 с чем-то даже, по-моему. Но такое пекло стояло невыносимое. И сегодня время,
Костя снова пошел, я его загоняю с 10 часов. Уже в 10 было невыносимо находиться на улице. Видите, показатель куры. Их нет на улице. Они же тоже не дураки там гулять, да, под солнцем. Они уходят в сарай, прячутся. Когда кто-то говорил, что в сарае будет духота для кур, нет. Видите, они всегда убегают в сарай. Хоть на улице и какой-то ветерок обдувает, но он горячий. Огородом заниматься было некогда. Вот. Должна сестра приехать с мамой Любой. Вот жду, шарлотку-то пекла. Сейчас я посыплю сахарной пудрой с корицей. Вы что по жаре-то лазите? Жуч? Заходите. Заходите. Обе две. Да. Охлаждайтесь. Ага. Ты, Жуч, заглянула в окно, я пока подошла, ты убежала. Все, иди, проходи. Че моя, пришли тут, да? Чужие. Они тебя 1,5 года кормили, у тебя совесть есть? Жуч, а? Ты гавкаешь, ты че, как на чужих-то? Гостей ждут, калитку не открыла. А ты что так припарковалась на дороге? А куда ее деть? Ну вот, за Бонго. Теперь объедут, там места много. Да. Открывается сюда. Гости нашли. Привет! Привет. Ты что, похудела? Похудела? Я похудела. Ну, а ты что такая красивая? Че, красивая, нормальная. Красивенькая такая. Кукуруза. Мы-то гостинцы не вам, это все курочкам. Да, нам не надо. А мама Люба что там несет? Кабачки? Да бросьте вы, что несете-то? Бросьте. Выращиваем урожай для курей. Да. А что ты не лаешь-то? Наоборот, хвостом махал, нас встречал за двором. Мама Люба, ты видишь, сарай стоит? А? Вижу. Видишь? Где-то шляпа моя. Костик какой молодец у меня, видишь? Дорожки залил, сарай построил. И спать пошел. А сам Костя где? Спит, он в обед спит. Смеюсь, Костя говорит. Я говорю, ветер? Он говорит, да, ветер поднялся, прохладненько, наверное, будет. Тут пекло стоит. Градусник ставила, когда Константина хотела с улицы загнать. Он снова почернел, то есть было на солнце больше 50. Сейчас в тени 35,4. О, как далеко вижу. Жучка уже вон лежит. Ну, жучки жарко не бывает. А, еще заправляться мы поехали в район, в Полтавскую, к дерматологу на прием. Значит, гостей проводили, посидели, пообщались. Ну, я никогда не снимаю, о чем мы общаемся. Кому это интересно, да? Сестра с мамой Любой приезжали, гостинцы им дала. А что в гостинце дала? Яйца и капусту срезала. Надо, не надо? Надо. Ну, вон. Все, поехали. Машина страшная, мне стыдно, хоть глаза закрывай. Машина накаляется так, что садишься как будто в духовой шкаф, как шарлотка. Как шарлотка. И кондиционер пока сейчас остудит такую температуру. Я и снимаю всегда шумно. Кондиционер включен. Вот, про который я говорю. Вот Ну, это ива. Ива плакучая. Это не акация ленкоранская. Да, сейчас с сестрой разговаривали, что для тени можно посадить. И вот я говорю, ленкоранская акация, она говорит, я не знаю, как она выглядит, я ей картинку показала, она говорит, мы ее как-то по-другому называем, но не вспомнила. Вот. И, то есть затеняет хорошо, но на маленьком участке как бы вроде места жалко. Хочется больше фруктовых деревьев посадить. Поехали. Друзья, мы в Полтавской. Уже были на приеме. Какая жара. Ужас. Здесь вот такая территория, я уже показывала. Но еще раз хочу показать. Стоянка для велосипедов. Смотрите. 9 мая. Вот такой баннер на всю поликлинику.
Бессмертный полк, наши ветераны. Станица Полтавская. Вот стою, рассматриваю, да, и видите, вот две больших фотографии. Ну, скорее всего, это были медсестры или врачи. И вот Бирюкова Серафима Ефимовна. Костя говорю, вот уже и Серафима не называют, и Ефим не называют, да, крайне редкие имена Серафима Ефимовна. Друзья, поливала, бегом бежал. Посмотрите, какой закат, это ужас. Красно все небо. Ой, ух, кажется, как будто черная туча. Нет, красное все. А ты как будто понимаешь, что я закат показываю.